Я утром погладила белое платье и вышла на улицу. День начался. До вечера в белом пришлось прошагать мне, но белый наряд было пачкать нельзя. А платье слепило своей белизною. Я как никогда осторожна была, старалась я грязь обойти стороною и белое платье свое берегла. Но в белом по городу это непросто. Дороги, машины, людская толпа. Была я внимательна на перекрестках, боялась споткнуться, боялась упасть. Я шла через толпу, никого не касаясь, смотрела, чтоб кто-то меня не задел. До вечера в белом смогу, мне казалось, и пятен на платье не будет нигде. О, сколько пришлось приложить мне усилий, чтоб белое белым остаться могло. Ах, если б меня над землей носили, ах, если бы чудо вдруг произошло. Закончился день, я домой возвращалась, открыла рукою усталую дверь, а белое платье, как я ни старалась, увы, белизной не сияло теперь. И к зеркалу мне подходить не хотелось. Чуть слышно спросило оно: «Как дела? Ты утром, я помню, ушла в платье белом. Но как же ты вечером в сером пришла?» Я знала, что зеркало врать мне не будет, да мне и самой грустно было смотреть. И серое платье стирала я ночью, чтоб утром мне белое снова надеть. Господь, я живу под Твоей благодатью. Ты спас мою душу, грехи все простил. Ты дал мне прекрасное белое платье и в белом велел мне по жизни идти. Но, Боже, вокруг столько грязи и пыли, а платье мое запятнать дьявол рад. И в мире греха сохранить разве можно Тобою подаренный белый наряд? Сама не смогу, идти в белом так трудно. Но, Господи, Ты говоришь, сохраню, и вечером каждым свершается чудо. Я в белом, мой Бог, пред Тобою стою. И это не плод моих жалких усилий. Иисус, Ты остаться мне чистой помог. Меня над землей Твои руки носили, и белое платье мое Ты сберег. Так будет и впредь, до конца, в это верю. Меня в чистоте сохранит благодать. И в час, когда небо откроются двери, на мне будет белое платье сиять.